Сука, густи! Теперь имели ничто не угрожает, она казалась под опекой кавалеристов. У вас есть время на то, чтобы устранить последних сторонников лорда регента. Я помню, будет еще маскарад, потом лорд регент. Потом я помню еще кое-что. So you did the business, did you, Corvo? I'm not one to speak against my betters, mind you, but if anybody ever deserved their fate, it was those Pendletons. What business are you talking about? Oh, I, grown-up business, girl. Ой, снежок. Забыл на улице. It's okay. I heard a lot of grown-up business at the Golden Cat. Oh, I should concentrate on piloting this boat. Вот сейчас бау, наверное, будет, да? С этим. С лордом Люси. Я убью всех. Young lady Emily, I'm Callista. I'll be caring for you and schooling you while you're with us. Pleased to meet you. As am I. Would you like to see your room in the tower? Can I see it? Yes, you may. You'll get to see it all. The entirety of the Hound Pits. Good. I think I'll like it here. I'll go with Callista, Corvo. I'll see you later. You do not fail to impress. Armed with a blade, you've changed the course of the city forever. And with the Pendleton twins gone, our own Lord Pendleton will assume their votes in Parliament. In one night, you've done more than most men do in a lifetime. I need to speak to you soon. But for now, Lord Pendleton requests your attention. Вырвали леди Эмили из лапы лорда Регента и избавились от братьев Пендлтон. Yes. Yes, I am. Ставил мне пятак. Спасибо. Признателен. Где пятак-то? Тут же где-то пятачок. Не понял. Окей. Quite a bloodbath at the Golden Cat. Well, strikes me half a dose per day. Давай поговорим с тобой. Ask me for any gear. Я знаю, мужик. Я взглянул на твое оружие. Это оружие ты не предлагаешь. В чем проблема? Эй, вообще говно какое-то. Да этот. О, тайной Пандусии. Академия натур философии говорит, что континент Пандусия удивительное место, где жизнь развивается своим чередом с древних времен и не имеет ничего общего с цивилизованным миром. Зрители заботятся, обыватели рассказывают об ужасах тех мест, погрязших в ересе, а не до людях, которые практикуют отвратительные и варварские ритуалы. Немногие путешественники, побывавшие в дальнем континенте, вернулись на острова. Все они описывают бескрайние пустыни, дремучие леса и невероятных созданий, в существовании которых трудно поверить. Едва ли не каждое поколение пытается основать на берегу Пандузии колонию, которая со временем сможет превзойти величием сам Данова. Впрочем, все прежние попытки были тщетны. Шо выкидывать это все хорошее? А этот старик все там сидит. Че ж сидишь-то? Выходи. I'll get this old boat ready. Scrape off a few barnacles. Псих не знаю кто. Вон, видите, монетка. За где она? Фак. А, вон он. Сейчас. О чем ты хочешь со мной поговорить? Corvo, the loyalist conspiracy thanks you for your work. I don't know if I can. My own brothers.
We never believed that you killed the Empress. It made much more sense that the Royal Spy Master, now the Lord Regent, was behind it, aided by some of his key allies. We spent a lot of money and exposed ourselves to great risk in getting you out of prison. But we did it because we believe that you're the one that can make the difference. Oh, and Havelock's looking for you. И... Типа, ты сказал, что я не сделал изменения, или я наоборот сделал? I don't want to look around right now. Of course. Не понял. Где она говорила-то? All right, my friend. Martin's devised our next move. There's a footnote in Campbell's journal that tells us the Lord Regent's mistress sat for a portrait with Sokolov, the painter and royal physician. He'll be able to give us her name. Sokolov lives on Caldwin's Bridge about half the time, out over the river. Нормально сидит. Я так и заметил. You've got to head out right away while Sokolov is at his apartment on the bridge. Samuel can get you close to the bridge, but you'll have to find Sokolov. Игра тоже так и заметила. It'll enable us to make our next move. I can't believe. Стыканта на не вернул. Escaping from Coldridge, taking down the High Overseer, recovering Emily. You make this old military man proud. That's it then. А, и стакан появился. Или я что-то... Примерно мужик, который не нужен. Where's Wallace? Wallace! You're promoted wherever you are. А, то есть сразу? Окей, поехали. Off to Caldwin's Bridge, sir. We'll get our sleep later. Да. Ну, да. Just climb aboard when you're ready. Опять в Москву двину, давай, поехали. Или нет, или там другой, там что-то другое, нет. Нет, другое. What do you think, Corvo? Caldwin's Bridge. You've been in the city for years, but you lived in Dunwall Tower with the late Empress, so maybe you haven't visited the bridge before tonight. Something to look out for. See all them lights on the water? That's right. We'll be spotted for sure. You're gonna have to shut off their power before I can pick you up. Now, about bringing Sokolov back alive. He's smart. Maybe even smarter than Piero. Got the whole of Dunwall under his thumb with all that natural philosophy business. New technology, potions and the like. Seems dangerous to me. But what do I know? Here we are. I'll meet you at the arches on the Sokolov. Nice. Assuming, of course, you've taken care of this one. He's dead. Curfew means ain't nobody allowed to be just wandering about, except us guys. Yeah, I know. And what if we do see someone? Then what? Вчера они начнут пожирать трупы и набросить на ближайшего живого чувака. Девятку. Citizens and visitors to our city, by order of the region. The curfew is now active. No foot. Они побежали на меня. Here we are. I'll meet you at the arches on the subway. You understand now. Curfew means ain't nobody allowed to be just wandering about, except us cops. Yeah, I know. What if we do see someone? Then what? Do we say something? Remind them about curfews? No, you don't remind them. You chase them down, and you give them a severely deadly beating, is what. Okay, yeah, I got it. Severely deadly beating. Yeah, that was nice. Citizens and visitors to our city, by order of the region, the curfew is now active.
No foot traffic is allowed across Caldwin's Bridge until curfew is lifted. Attention all citizens. No pedestrian movement is allowed along Caldwin's Bridge during this period. Curfew will end tomorrow morning at sunrise. Что ж это за идиот? А, я не могу выяснить. Еще раз. Here we are. I'll meet you at the arches on the Sokolov bridge. Okay, yeah, I got it. Hans dies. Severely deadly beating. Ring the alarm! Here we are. I'll meet you at the arches on the show. You mean ain't nobody allowed to be just wandering around? Yeah, I know. What if we do see someone? Then what? We say something? Remind him about curfew? Hans dies. Чтобы вкачать. Вот бы. Да, убивайте. Так, ключики. Что-то взял смола? Что? Что не, чего там? Лучше не брони? Надо сюда Данова, этот Данова начинает, нет? Что-то уже забыл. Did you hear Morris was dragged off by the overseers? Some black man in the another night. Beneath the stone blocks. Men die building the structure. Или похитить Антона Сокова, королевства, лекаря главы Академии Натуров Философии, ваши новые союзники хотят узнать о Сокова, кого имя тайной любовницы, лорда регента. А зачем?
Надо наверх. Точнее, надо вниз. Переулок. А этому вообще пофиг. Я же прокачался уже, да? Да. Окей. А, точно. Я же прокачался. Да что ж ты? Тварь. Ты его пьешь, если тебе не нужно пить. Чувак, это не алкоголь. Я ж точно не пропустил то, что мне нужно. Или я пропустил все-таки. Или нет, хрен знает. Пропустил ли я тот амулет? Или не? Вроде нет. На друбри. Curse the plague and this blasted curfew. How is anyone supposed to? I smell bones in the pylons. Well now, Mr. Pratchett. Да ты что, представляешь, люди умирают при любой встрече. Cutting throats and smashing windows left and right. And the reapers. Excuse me, the plague victims are worse. Are you saying the Lord Regent is wrong for imposing curfew? Пратчет. Кто такой Пратчет? Надеюсь, не Терри. Юный. Мы читали. Остров Морли. Говорят, по пестроте и переменчивости истории Морли имеет схожесть с лоскутными одеялами. Лоскутным одеялом. Ежели шить такой стягов разных земель и платьев всех рассветок, земля эта навеки укрыт от солнца толстой пеленой облаков. Деревья поливают густой мох, но жители Морли не падают духом, отличаются поразительными жизнелюбием. Морлийцы славятся любовью, хорошей идеей, крепким напитком. Видимо, тушеное и жареное мясо помогает им справиться с холодом и сыростью родных земель. Страна породила немало поэтов, музыкантов и философов, многие из которых вышли из самых низов. В Морли написано немало ученых фолиантов и сложены дивные баллады. Морли — последний остров, вошедший в состав империи. Морлийский мятеж оставил глубокую рану в душе этих свободолюбивых и гордых людей. Ну давайте, что у нас здесь? Ты читал? А там руна. А если там руна, значит... Нет. Где-то здесь должен быть. Нет, конечно, дуалет это спасибо, но... А, что-нибудь еще мне нужно. Для счастья. Какие-то картины должен искать.
я ищу как могу. Что-то не ищется. Первая тетрадь дневника, 19 часов, месяца семян. Что же мне делать? Она ушла и забрала вещи, вернусь к родным, будто это поможет. Третья часов месяца сети, я нанялся на китобойное судно, уеду отсюда. Подыщу себе частечко где-нибудь в Тиви, на севере. Там такие холодные зимы, что крысы не выживают, вот и чумы нет. Последний день месяца фортуна мне улыбнулась, я кое-что нашел блестящую, очень старую вещь. Похоже на китовую кость, она, как известно, приносит удачу, но, видимо, как не очень. Хотя мне да. А как мне открыть? Игра. Ой, привет. Rivers change course over many lifetimes, and eventually all bridges tumble down. A thousand years ago, there was another city on this spot. The people carved the bones of whales into runes and inscribed them. Мне это не очень интересно. Я понял. Мне не интересно, мужик. Anton Sokolov has made a great study of my runes, but he's not special like you are. He wasn't chosen, and he doesn't wear my mark, so he can't unlock their secrets. Sokolov believes there are specific words and acts that can compel me to appear before him. He searches old temples in Pandysia and ruined sub-basements in the flooded district. He performs disgusting rituals beneath the old abbey. But if he really wants to meet me, he could start by being a bit more interesting. Третья тетрадь. 18 число месяца дождя. Пришел кузен. Но мы подрались из-за нее. Когда я вошел в комнату, он вертел ее в руках, я сплел, мы подрались. Теперь мне стыдно. 26 число, он все еще сидит в углу со свечами. Он же вор. 2 число месяца ветра, как он пронюхал, что она у меня. Пришел. Якобы в гости грязная уловка. Вдруг он кому-то проболтался. 7 число. Коридоры перекрыты, теперь никто не войдет. 11 часов. Сразу увел моих соседей, у кого-то в доме нашлась крысиная чума. Все ушли, она обещает. Меня каждую ночь обещает. Каждую ночь обещает. Давай. А где вторая? Вторая тетрадь. 6 число месяца дождя. Я жду кузена Эмили, он принесет птицу, и мы ее зажарим. Надо узнать, открыты ли какие-нибудь лавки. Может, удастся купить яблоко или картошки. 10 число. Сначала я хранил резную копию кость на полке. Резную китовую кость на полке. Там ее было плохо видно, и я сделал как бы подставку. Эта вещица так словно мерцает при свече. При свете свечи. 15 число, иногда она мне снится. Во снах она звучит, как ветер, дующий через разбитое окно. Иногда этот ветер похож на голос. Я должен был уйти в море, но не слишком поздно. Спохватился, я опоздал на несколько дней. А как мне ту вытащить? Я, конечно, все понимаю, но не понимаю. What exactly was that? Я не слышу. Кто слышал-то? Еще уж слышу. Ага. Что истина скрыта в картинах. Путь к истине начинается на лунных улицах. И пока не увидишь. Ну ты, я знаю, но ты себя понял, что по карте. Это я понял. Так, мне где-то был нужен ключ его. Здесь нет. Где? Я забыл. Теперь
Теперь я забыл, где нужен был ключ. Может, там? Нет. Я запутался. Можете... Да, вот. Так, щи в картинах. 3. Значит, 3. У нас есть троечка. Я рассматриваю картину, но не все же. 3. Так, подожди. Сейчас надо еще раз прочитать заметочку. Так, здесь картины нет еще раз. Нет. 7. 3, 7, 3. Еще раз. А, заметки точно, у меня же здесь. Почести начинается на людных улицах. Иди, пока не увидишь тобой на судно, на якоре, когда будешь на месте, найди бойню. 7, значит, 7. А. 7, 3. Сейчас 7, 3. Нет, 7 будет второй. Эй, нет. Это не бойня, это вот это 3, 7. Значит, 3, 7. Там бойню ищем. Окей. Найс, вот так. Вот так все фанаты Battlefield говорили. Найс. Так, подожди. Нуп. Тоже хорошо, конечно, но не то. Во. Значит, 4, 7, 3. Потому что... Это не похоже на бойню, но окей. 4, 7, 3. Иди. Скорость передвижения увеличена. Нужно ли это мне? Ну давай. Не чувствуется. Чувствуется. Так, не то нажал. Все. Я могу бежать куда хочу. Ставки. So
Ха! Ха! Ой, или вверх. Тан-тан-тан-тан-тан! Что я сделал? Ага. I got it. Check the whale oil? What for? The lights are working perfect. Well, there's nothing to do. And I like climbing. Ну или лозы. Кто мешает? Leave the oil tanks be. Ну не за мной. Why they always gotta put me with you? I just don't. That's nice. Эх, поехал. We should get us more straight. Yeah. In case they choose something. Блять. Next stop. Guard! Понятно. Не сработало. Like climbing the pillars. Just leave the oil tanks be or they'll break. Why they always gotta put me with you? I'll be here somewhere. Ring the alarm! Ring the alarm! Так, я перелезу через. Не перелезу. Like climbing the pillars. Just leave the oil tanks be or they'll break. Why they always gotta put me with you, I just don't know. Heaven's dice. Да что ж ты? Что ты творишь? Ты же мог залезть. Мог. Like climbing the pillars. Just leave the oil tanks be. Why they always gotta put me. Да что? Ты серьез? Меня это немножко оскорбляет, уже дело чести. Вот, молодец, боже мой. 300 лет к этому шли. Записка музыки, смотрите ли. Вчера мимо меня прошел смотреть на игры, на нашем рынке странную музыку, наигрывая. То, что звучит в аббатстве, лица я его, конечно, не разглядел за маской, но было слышно, что он бормочет стихи из священных текстов. Меня обуял страх. Костяные амулеты и любые другие талисманы запрещены законом, смотритель относится к этому очень строго. Сжимая талисман в кармане, я чувствую его тепло. Я шел и старался не смотреть по сторонам, смотрите, направляясь к дому королевского лекаря. Этого грубияна Соколова. И тут случилось нечто странное, когда вылез талисман в моей руке, отозвался на музыку смотрителя. Стал холодным и словно бы замер.
Я нашел книгу, которая вроде надеюсь поможет мне понять, что произошло. Древняя музыка. В окружающем нас мире есть волны, которые мы едва можем ловить органами чувств. Эта древняя музыка пронизывает все сущее и является важнейшим элементом в структуре мира. С ее помощью можно творить чудеса, не нарушая законов природы и не прибегая к помощи коварных духов. Изучая этот феномен, я открыл музыкальный строй, состоящий из 17 нот с помощью отходящих инструментов. Эти ноты позволяют добиться поразительных результатов. Среди прочего, с их помощью можно гасить возмущение, которое исходит из бездны, и так или иначе связано с чужим. Привет. Я не вижу просто из-за этого зрения. Правда, я не должен был стерять столько болтов, но... Все ради науки. Present yourself. Не хочу, спасибо. Так выйди. Ну выйди. Вот и все. Вообще ничего не происходит. Понятно, она становится робота. Ну, fucking shit. Пофиг. Не понимаю, где амулет. Что-то не понял, где амулет. Привет. Это един... Мне казалось, их два было. Привет. Ты, может, уйдешь? Тебя убить? Пойдешь? Нет? Понятно. И мог. Иди, манел. Привет. Дела. Давно не виделись. Ну, в сущности. Там есть деньги.
Деньги мне нужны. Типа он еще пролезал. Find a way to keep these rats off so that I can get out. Take care of the rats, please. Жена у Теремона. 26 число месяца ветра. Наконец-то я нашел место, где можно залечь на дно и сидеть тихо. Городская стража объявила дом зачумленных, так что в подвале меня искать не станут. А, зачумленным. Надо верить. 28 число месяца ветра. Пока все было благополучно, я слышу, как мимо проходят патрули, но в дом они несут следы. Следой полыхнул вчера ночью и раздобыл кое-что. 2 число месяца тьмы. У меня появился сосед, он носит странный амулет из костей и клянется, что эта штука защищает его от чумы. Увидим. Возможно, вдвоем нам будет попроще, хотя начинает сомневаться, что выживу. 4 число. С тех пор, как он тут, я плохо сплю и неважно себя чувствую. Криза думает все больше, я еще немного, я не смогу убраться отсюда. Даже если захочу. Мне кажется, этот амулет проклят. Thank you for helping me. I thought it was safe. There were rats. So many rats, completely infested. I know some folks aren't superstitious, but I swear, the rats showed up after a man came through, waving around an amulet of some kind. It looked like it was made of bone. But he's dead now, like the others who were living here. Правда, мне не нужен тоже. Блин, почему нельзя лучше сделать, например, что расходовать меньше маны? Все такое, типа. Полет к сферам, том 3. Я не боюсь бездны, меня не забудет духовная чистота этого мира. Отныне я вестник его, избранный ум, узревший его великолепный чертог, где он вечно черпает силу из бездны. Остался один, весь корабль Архада залит кровью, в которой я пальцами рисую схемы и смотрю сквозь портал на землю, простирающуюся внизу. Именно здесь я воздвигну первый монумент во имя его. Нанесу
гниющую рану самой природе. Я буду строить и ждать твоего прихода, о великий потомок бездны. Да. Том 2. Архадо радовался, как подрос в канун праздника Фуги. Когда мы вернемся в Гристоль, меня сделают королевским лекарем. Или сожгут за ересь, третий префект. Все зависит от того, что нас ждет в конце путешествия. В голосе моего наставника разучал новые нотки, будто сам воздух, внешних сфер, внушил обычно неведомые эмоции, неуверенность, слабость и страх. Я решил бросить еще один взгляд на монолит, возвышившийся далеко впереди. Для Архадо он был чудом. Смотритель Брин видел в нем загадку. Для меня это же это был грозный символ опустошения, самого впущения безумия. На север, на давай. Хм, это рожа. Что за хуйню я сделал? Это не водка. Dead eyes. Так, чё там? Ещё раз, как мне туда прийти? Пожалуйста, будь чем-то хорошим. Ладно. Предположим. Блин, я не заметил. Ник. Хиггинс, недавно мне донесли тайники, где-то на северной стороне моста Колдуина. Очередной безумец прячется в своей блестящей секретной комнате. Вроде как надо трижды включить кран в старой раковине, чтобы открылась потайная дверь, что в комнате неизвестно. Я знаю только, что дорога рядом со входом в дом висит громкоговоритель. Больше ничего помочь не могу, дружище. Громкоговоритель. Ау. Нет. А. Даже нехорошо. Маловато будет. Вот. Эй. Зачем?
лес выйти. Есть интересный проход какой-то. Или не очень. Не, интересно. Я застрял. Тоже интересно. For me, but listen. Nearby, there's a partially collapsed building. Up on what used to be the third floor, you'll see a painting. I used to work there. Behind the painting, there's a safe, and the code is 294. А, ты скажи под тобой, который находится. Еще подымись, блядь. Вот, конечно, вот дверь как раз через меня проходит. Я уже подумал, надо для этого искать код. Мне интересно, что там с крысами. То есть взорвать-то я на дичь. Переселиться, пройти и открыть для себя все прелести. Не свисти, денег не будет. А чёрт, лейтенанта Нильса. Вот заброшенный образец эликсира с чёрного рынка выдают одной из заброшенных винокурен.
Эта подделка не имеет ничего общего ни с вашим эликсиром, ни с бальзамом перо. Но обезумевших от течения людей это не остановит. Мы не смогли опознать ингредиенты, надеюсь, вам повезет больше. И еще несколько стражников признали, что пару раз покупали и принимали этот садах. Все-таки он порядком дешевый. Никто из них не пострадал, это дело не защищает, от чего оно и вреда не приносит. Has great potential, according to the latest... What? How did you get past all the guards? Your tattoo is quite unusual. It is reminiscent of markings I've studied on cave walls far from the city. Who sent you? Piero? That jealous fool. There's no need to be his lap hound. You and I can come to an agreement. One that I'm sure will please you more than anything Piero dreamed up. Who are you? What is it you want? Money? Elixir against the plague? I don't know how you got past all the defenses, but I think I can do it. You wanted me dead. Well, we wouldn't be having this conversation. Everything within my power to give you is yours. If you'll just let me go, I can see you are an intelligent man. Many so you understand there will be some repercussions if you should harm me. I am the royal physician, head of the Academy of Natural Philosophy. Stay back! Have you no heart? Please! Before you do anything rash, I think we can come to an agreement. It doesn't matter who sent you, whatever they are. Thank you, whoever you are. He kept me in a cage, like an animal. The pain is horrible right now, so I'll just hide in a corner and leave when I'm feeling better. Я помню, я здесь что-то снизу проходил. Просто до попы больно. Самуэль, и что скотина моя? И спит хрипит. Royal physician himself. You made a neat job of it. Drop him here and we'll be off. Бизи. Да. Гений и безумец. И я не нашел ни одной картины, мне похер. Сейф Пратчетт спас нищенку от крыс. Я не знаю, кто такой Пратчетт. Да просто королевский лекарь Антон Соколов попал в руки Лэй Лиситов. С его помощью можно можно добраться до самых близких сторонников лорда регента. Ну станет ли он вам помогать? А, придется убедить его или заставить силой.